с вами Карина. И сегодня я хочу поговорить на тему макияжа. Я же девочка все-таки. Я просмотрела много видео на YouTube, и там было очень много видео. Ну, не все, конечно, все невозможно, но некоторые. И там Алена Венум были. И такие мемчики, маленькая девочка, помните? И болтала там, красилась и болтала, и волосы себе лаком заливала. Вообще ржала просто. И все говорят, у таких девочек, как ты маленькая, тебе 11 лет, какой краситься? А я вам говорю, мне 11 лет, 5 класс. Я уже, практически самостоятельная, но еще есть к чему стремиться. Вот. И, в общем, я хочу накраситься сегодня. Посмотрим, что получится. Я, конечно, сегодня в разуме. Поехали. Первый шаг – это нужно заплестись. Чтобы волосы не мешались, естественно. И начнем мы, наверное, с тональника. Вот тональник. Берем. Наносим на пальчик. Я совсем чуть-чуть, я не люблю большие слои. Сюда. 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 Сюда и сюда. И размазываем. Но это ничего, в принципе. У меня чистое лицо. Без всего. Без линз, без всего. Мне, в принципе, я не люблю линзы. Я никогда не надеваю линзы. Не хочу. Во-вторых, я, наверное, накрашусь тушью. Я возьму зеркальце и по зеркальцу, чтобы мне видно было хорошо. Господи, какие у меня большие ресницы. Я так никогда не думала. Какой-то у гиганта, блин. Пипец. Отращивать зато не надо. Так большие. Нет, реально, я вот сейчас возьму камеру в руки, вы посмотрите. Или просто я с этой... нет, все нормально. А хотя... Нет, все равно большие. И знаете, вот некоторые... Ой, господи. Некоторым нравятся большие ресницы. Мне, по-моему, они не идут вообще. Выскажите свое мнение в комментариях. Ой. Левая рука моя слабость. Левая рука всегда трясется, как у алкаша. Честное слово. Ай! Ой, ё-моё, что ж я сделала? Неудачный кат. Все, я все подправила. Пипец, больно было, щипало. Кстати, этой штучкой я намочила ватный диск и стерла. Это очень хорошая штучка, мне она нравится. Я, правда, не знаю, как это называется, но она мне нравится. Стихи какие-то. Поэзия. Ой,
пачку. Так, ну, намалевали. Наверное, возьмем подводку. Я возьму мокрую. Ну, вы поняли. Что я не люблю, это подводку. У меня, вот я говорю, у меня руки трясутся, как у алкаша. Клеопатра. Понимаете, я просто капец, как это стирать вообще? Пипец, просто пипец, еще я один удар. Все, я тоником все подкрасил тут. Дубль 2. Пипец, у меня реально, я не буду повторяться. Все, достаточно. Кис. Чё кис? Пипец. Пипец, совсем пипец. Меня бросил. Что? Господи, о чем я вообще? Нормально? Нет. Ну это типа челленджа. Так что вы не волнуйтесь. Сейчас мы все подровняем. Будем красотками. Ладно, достаточно, а то меня мама наругает. Так. Вот почему у меня эта рука правая, нет, моя рука, которой я работаю, вот это вот, а которой я не работаю, вот это вот. Как несправедливость, черная полоса какая-то. Стираем. Сейчас я переключу. 3-й дубль. Правый глаз. Ну только получилось. Нормально, сойдет. Сейчас магия. Правда красиво? И более того, это мило с моей стороны. И, конечно же, что вы думаете насчет этого? Красиво это или нет? Если вы за реальную красоту, без туша, без тональника, без подводки и без всего вот этого вот, то ставьте хэштег «Реальная красота». А если нравится все вот это вот, то, что сейчас на мне, то ставьте лайк, просто лайк, и все. Ничего не пишите. Но если захотите, напишите что-нибудь в комментариях просто так. Что вы считаете насчет этого? Как по мне, это мило. Ну и всем пока!